Егис Сакена Мурзаєв, журналіст Техо Москви, Добрый вечер. Здравствуйте, здравствуйте. Зрители. А... Да. И кстати, извини на секунду вот да. по поводу выступления Александра Тручинова, уважаемого. Из этой студии, как раз помнится, были фотографии с одним публичным человеком, который не не так оделся в связи с событиями. Вот мне тоже кажется, что в белых костюмах как-то странно выходить. Петр Алексеевич, кстати, вчера в этом смысле и выглядел достойно и как-то как-то было видно, что он не переигрывает. Вчера я очень внимательно следил за лицами действующих uh -huh. лиц этой истории. Мне кажется, это дико важно сейчас, как они себя ведут. Вот. Поэтому, кто извините, был в центре твоего кремния? Ну, кто, Порошенко. кто был Порошенко первый, потому что я его uh -huh. увидел и, его, и очень ждал его слов, потому что он медлил. Uh -huh. Очевидно, медлил вчера, да, то есть это там часы прошли. И взвешивал, думал, формулировал, я не знаю, как этот процесс, консультировался вполне возможно с внешними силами или с друзьями или не с друзьями. Потом был Ночной Путин, совершенно какая-то инфернальная картинка из какого-то артхаусного кино, вот эти люди, стоящие в таком тусклом свете, его лицо, его слова, и они все, это минута молчания из трех секунд. Ну и Барак Обама сегодня, он, конечно, был очень напряжен, это было видно, и он был предельно осторожен. Угу. Вообще, насколько может быть осторожным американский президент в этих условиях. Ну, я же тут сказал просто про э, лайнер инший морский Луизианы, который потом американский, который потом послужил фактически э, в, в тручанем, э, да. в привязку, как сказать, залученням США до первой сцептории войны. Случайно, но, разумеется, серьезная, я думаю, ситуация. Ну, это я думаю, зваживает. что с первой мировой войной все-таки параллели в администрации Обамы не проводят, поскольку там уж не, не такие реконструкторы, как в некоторых других областях мира. Они не реконструкторы вовсе, они прагматики а со своими целями, со своими средствами, и со своей идеей. Поэтому я думаю, там скорее приводятся различные параллели таких случаев, которые уже были, непонятных случаев в мировой mm -hmm. авиации, которые случались, на, происходили над тяжелыми территориями. Это было в истории. И есть способы выйти из этой Ситуации и есть несколько простых рецептов: первый из которых это максимально открытое, прозрачное расследование этой истории, с привлечением всех возможных сторон для того, чтобы открыть истину. Да? Вот поэтому, я думаю, он был так осторожен, потому что он говорил о боевиках, он говорил о сепаратистах, поддерживаемых Россией, но он не ввел понятие русский терроризм что, кстати, уже происходит в различных э, медиа и в различном э, ос осмыслении этой ситуации, да, появилась, появилась тема, появился тег, был исламский терроризм, теперь э, русский или российский, ну русский скорее терроризм, это появляется, поэтому для того чтобы да, Путин yeah. свор, ну и так далее, yeah. да, Daily News, New York Post, да ну, и сегодня у голландского посольства в Киеве мы видели таблички стоп-терроризм и все такое. Поэтому, поэтому Обама был предельно осторожен, понимая, что сейчас вообще мир находится на какой-то грани. Не уверен, что это грань мировой войны или какого-то глобального ядерного конфликта, хотя человеку всегда хочется уложить непонятное в понятную схему. Но это что-то важное происходит, безусловно. Вот салюты пускают. Видимо, по, этой, по этому поводу уже второй наблюдаем. Вот мы на левом берегу. Ну, ну если Турчинов не может здогадатися, что когда есть траур, то не треба и в белом костюме, навіть если температура плюс 30, то, наверное, люди на левом березе тоже не понимают, что даже в них, там, не знаю, что у них, э, день речниця, рождения, та новизна. день рождения. Нет, ну жизнь продолжается, как все любят говорить, но просто события подобного масштаба, вот меня вчера украинское телевидение удивило. Чем саме? Ну, тем, что как бы не было каких-то сквозных огромных эфиров по всем каналам. Вот что я бы ожидал, понимаете, мы включаем BBC, мы включаем CNN, и мы смотрим картинку. Мы включаем Россия 24, мы смотрим их бред. Про рассказы про э, сбитый э, президентский самолет, так про Конечно, когда раньше были какие-то разные версии. Конечно, а? не, но это, это хорошо, и надо все версии рассматривать, они же тоже, знаете, поведение в критической ситуации. Это выдает человека даже в быту, не говоря о таких поступках. Ну, а, до речи, о а Он себя не, не выдал тем, что он раптом голосил в хвилину молчания. То есть про это уже где-то в «Слон.ру», кажется, mm -hmm. кто-то там написал про то, что, э, когда сейчас была авария в метро, да, и загинуло больше 20 людей, он да. не голосовал. В Но вот сегодня молчание. И, второе... и тут падает или да, на Некому да. не гражданина Российской Федерации. Падает на чужие территории. И раптом Путин э, Ну да. Трав. Ну понял, конечно, масштаб произошедшего. Я в этом уверен. Но тут понимаете, какое дело. Что касается его реакции на все происходящее вот эти вот эти ночные совещания, мне кажется, что мы сейчас только наблюдаем самое начало реакции. То есть сейчас они возьмут себя в руки, и уже это происходит. Мы видим эти версии, мы видим эти какие-то очень странные сюжеты по телевидению и какое-то молчание. Сегодня второй раз Путин появился на публике. Это было у него была встреча с религиозными деятелями, с, с синодом, патриархом, патриархом по сути. И он сказал фразу, что он находится в постоянном контакте с Петром Алексеевичем Порошенко, с президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко. Ну и потом свою вечную историю про мир, скорейший мир, скорейший мир, попросил патриарха что-то сделать. То есть появился и опять какие-то странные месседжи. То есть, если ты действительно говоришь, что надо все что произошло над территорией значит дорогой твоя проблема тогда любой здравый человек скажет тогда и ваша владимир владимирович лодка курск беслан нордост то что сейчас кажется забыли да, 10 лет прошло mm -hmm. нет Беслану 10 лет в сентябре на вашей территории не в воздухе на земле случился ад и вы за него персонально ответите Ответственно, если брать его логику. Он говорит это, на следующий день он с Петром Алексеевичем в тесном контакте. Я не понимаю, что там происходит совершенно. При том, что, конечно, каждое. Тут еще, понимаете, восприятие нашей этой трагедии помимо всего, что ада, который произошел в небе над Донецком, плюс это случается через день после введения санкций и всего этого долгого ожидания, когда же вот это противостояние наконец выйдет на новый виток. Вот выйдет или не выйдет? Вышло. И вот так. И это, конечно, порождает какую-то кучу совершенно диких конспирологических теорий, потому что нам, вот опять же говорю, свойственно цепляться за ассоциации очень, искать ассоциации, называть Меркель Риббентропом. Она не Риббентропа, она Меркель со своими интересами, со своей сложностью, со своей биографией политической и со своим компромиссом, безусловно. Ну, то ми далеко зайшли, Ну в будь-якому випадку масштаб цього произошедшего, звісно, як говорят, нам що только предстоит осознать. Ну так, як зрештою було колись 11 вересня, коли да. я не міг зрозуміти, що сталося да. в цей момент і чому про це так багато говорять, і наскільки це змінило справді багато на багато-багато років подій в світі на міжнародній арені. Але це. Это та подія, чи зможе Украина с этим шансом, где, за все, Росії не вдасться повністю, ну, я не знаю, мне вашку будет поверить в ту версию, яка зараз там намагається... Э, не, ну, помогу. абсолютный бред, конечно, да. не, не будет его никакого бреда, хотя, надо сказать, вот была такая бумага несколько месяцев назад, любопытные люди могут найти ее в интернете, опубликованная каким-то аналитический отдел ФСБ, якобы был слив в американские СМИ, что случилось с малазийским бортом в марте этого года, когда он исчез летел из Куала-Лумпура в Китай и исчез, просто исчез. До сих пор его не нашли. Ровно этой авиакомпании. И аналитический отдел ФСБ там, значит, написал докладную записку, которую опубликовали, в которой, значит, там, ну, чуть ли не НЛО, действительно. Вот там американский заговор на уровне Переориентирование самолета, какими-то внешними силами. Короче, ад и ужас. То есть на автопилоте он улетел на Аляску где-то по этой версии, и там сгинул в вечных льдах. И американский телеведу... радиоведущий Раш Лимбо такой республиканец, очень консервативный дядя, он эту записку вслух читал своим радиослушателям, поясняя степень ада, который ложится на стол к Владимиру Путину как президенту России. Поэтому, понимаете, ведь для кого они показывают это все? про самолеты, про радары, про испанского какого-то диспетчера. То есть набор-то он уже выявился, все, сутки прошли. Но, да? Ну, ведомо, 86% Путина. А, да, всередині... да, конечно, они выкладывают это для этих людей, и они выкладывают это в том числе для него. Это ведь самомотивация какая-то должна быть. Це одна людина, для которой против? Ну, один в том числе, в том числе и, одна, и в том числе и одна личность. До речи, Чуркин сегодня все-таки, ну, не, не, ну, попри, попри Но Чуркин, все да, его... Чуркин уже давно вышел да. на уровень таких театральных выступлений, потому что я сегодня у меня есть эфир на радиовести столичном. И я, значит, попросил редактора сделать мне кусочек из этой речи. И он мне вырезал какую-то невероятную просто кавалькаду слов и образов, в которых вот, а про самолет-то что, извини. Но про самолет. Мы же говорим про самолет. Какие-то насекомые, какая-то реклама на пятом канале. Я, я на самом деле пятому каналу завидую. То есть сидит Чуркин и смотрит пятый канал в Нью-Йорке. Делать больше нечего человеку. Вот, поэтому, то есть этот уровень Чуркина, ну что говорить, и Совбез ООН, более того, он ведь давно уже доказал свою такую театрально аттрактивную роль. То есть мы все смотрим, сейчас смотришь в Фейсбуке ссылка, прямо сейчас Совбез ООН. Я думаю, господи, в какое-то время нормальные люди кидают ссылки на Совбез ООН. Нет, сидим, смотрим. Пытаемся что-то там Может, понятенно. мы просто стоим у частины глобального света? Да, Боже, это, это, правда. Нормально. Да. Только бы хотелось, чтобы глобальный мир как-то влиял быстрее на умиротворение сторон на то, чтобы все было хорошо и нормально жила страна и люди, вот это бы хотелось больше, чем разговоров. Надежда на ООН только одна: и ИКО, это международная авиакомиссия, угу. она входит в состав ООН, поэтому надеюсь, что хотя бы какие-то технические стороны и техническую важность расследования организация на себя возьмет. Хотя Лига Нации это, конечно, сейчас восхищаюсь Сергеевым, Чуркиным. Они достойно друг с другом разговаривают, но это все, мне кажется, сейчас не самое главное. Хотя обозначение некоторых позиций, конечно, это же навсегда сохраняется. Стенограммы заседаний Совбеза вечные и, и общедоступные. Что за вешать все истории? Ну, конечно, сдержать нервы всем, вообще всем. Да, вот как вчера мы говорили в эфире с моим коллегой с «Эхо Москвы Сергеем Бунтманом, он прекрасную э, такую аналогию привел, говорит, вот просто взять и засунуть голову в холодильник, извините, да, потому что если этого не сделать и политикам, и <coughs> гражданам, и Понимаете, сейчас вот все, что нужно для дальнейшего ужаса, это агрессия. Вот только она возникнет на любом этапе, и получится совсем некрасивая история, которую будет сложно остановить. Это первый вывод. Второй вывод. Мне кажется, нужно задуматься очень серьезно над тем, а не просто над общей сферой, и общей средой, созданной Россией, в, которой, в которую ввязалась и Украина, и украинские граждане, и украинские патриоты, и украинские граждане-жители этих районов, городов и сел, а, нужно говорить также о том, что вот эта вся среда создает совершенно трагическое поле случайности. Вот Мустафа Наем написал замечательную статью про этот трагический случай, когда свои убили своих. Mm -hmm. да? Это трагическое поле случайности, в которых это, это происходит. С той стороны, с боевик, со стороны боевиков, случайность э, арифметически большая на одну случайность с украинской, там, не знаю, десятки. По разным причинам, потому что они в состоянии измененного сознания, это факт, который подтверждают люди и с ними общавшиеся. Потому что они там совершенно осоловевшие от крови, от этой большой политики, от денег, от идеи, много идейных. Невзоров замечательно сказал, что много замечательных, идейных ребят, просто сошедших с ума. Вот там этой случайности на порядке больше. No, а, дубина в их руках на порядок сильнейшая. Ну, але, no, сильнейшая силь, если идет о про цей БУК и ракетный комплекс, да. ракетно-зенитный, я так понимаю, что это не совсем все-таки дубина, там треба досить мать Нет, ну, а фигурально пилоток. дубина, потому Изучайно. что и среди них-то тоже есть люди, которые э, не просто солдатиков оловянных раскрашивали. Но это факт. Они не раскрашивали ловяных солдатиков. Это люди, даже реконструкторы с ФСБшными погонами, причем. Да? Так. То есть это люди, которые имеют профессиональные навыки войны, безусловно. И поэтому вот такая, даже простят меня зрители, несколько романтическая версия, которая складывается из этой аудиопрослушки, казаки какие то там, что-то, бабах. ой, mm -hmm. та, Таиланд, как он разговаривает. Ну просто вот действительно какой-то шолоховский герой. Да? Это ужас. Это ужас. И, конечно, там можно долго, хотя и это нужно выяснить, чьи эти установки, как все летело, как произошло. И очень хочется, чтобы это наконец смогли сделать. Ведь сейчас мы сидим с вами уже вечер, мы заканчиваем работу все, пойдем, не знаю, отдыхать. А мы не знаем, там есть эксперты, которые занимаются профессионально расследованием дела. Там есть наблюдатели ОБСЕ, слава Богу. Там вроде бы перемирие, которое объявили эти люди, слава богу, но после авиакатастроф каждая минута бесценна. После того, как там прогулялись журналисты, Life News, эти э, боевики, теперь там э, тоже все, я так понимаю, достаточно открыто. То есть, понимаете, каждый день, каждая минута удаляют нас от прозрачности истины. А она в таких историях жизненно важна, на мой взгляд. Ну и что истина, буду, скажем... Если будет подтверждено документально, да. что все-таки это сбыло, скажем, там, ну, да, очевидно, сепаратисты, Навіть даже сепаратисты не просто так, а, например, там среди них було не знаю, там какие-то... Ну да, кто нажимал кнопку, так так, так так, так, так. Что это означает для России, зокрема? ну, то есть, мы помним, 83-й год и сбитый Сеульский так. ну, это одна история. Это было из інші меньшей реальности, так? Нет, ну, как сказать, был случай в 88-м году в июле над Персидским заливом американский крейсер Сбил иранский э, гражданский самолет, потому что там очень было долгое расследование, невероятно тяжелое, невероятно болезненное uh -huh. зона конфликта, зона внешних сил сменились просто названия, да. и в итоге выяснилось, что не было у военного самолета достаточного э, достаточной навигации для достаточных связей, чтобы услышать этот самолет. И Они mm -hmm. его приняли за F-16 иранский, который взлетал вслед за этим самолетом по той же полосе, прицепились радаром и убили 300 человек. И они выплачивали компенсации. И Иран до сих пор печатает марки, вот что там крейсер стреляет в самолет, это ужас. Но, тем не менее, произведено расследование, вот на руках документы, снят документальный фильм и так далее, и так далее. Я очень надеюсь, что с этим делом тоже все будет так, хотя, конечно, внешние силы закрутились намного серьезнее, чем это было тогда. Так, и в нас еще есть... Зараз, пока... Зараз, одну секунду, друзья. В нас есть Ярослав Довгопол на Skype. звязку это, власне, корреспондент Украинформу в Вашингтоне, так? Есть уже? Пан Ярославович, слышите меня? Добрый вечер всем украинским глядачам и вам в студии. Добре. пане Ярославе. Отже, розкажіть нам, будь ласка, які сьогодні настрої був виступ Обами. Ми в принципі про нього зараз говорили. Вам теж здалося, що Обама був дуже обережний все-таки в оцінках ситуації? Чи ви побачили в нього якийсь перелом нову ситуацію? Насправді, після того, що сталося вчора над, Донець, над Донеччиною? Ну, передусім, я хочу сказати, що інцидент з літаком має дуже широкий резонанс в американському суспільстві. і... Зокрема, на телебаченні вчора, е всю ніч, пішли телевізійні марафони. Е я бачив на багатьох е телеканалах американських, і при чому наводилися оцінки, які привилюють в українському е і, взагалі, напевно, західному е телепросторі. Тобто, була е представлена запис розмови зафіксованої е СБУ, між терористами, які збили, збили е літак і. Е хизувалися тим, що це був український військовий борт, але потім, коли вони дізналися, е так само і американські глядачі дізналися, яка була реакція. Е е були оцінки е системи БУК, яка могла е вести вогонь по цілям на таких висотах. І е я скажу, що. Е Американське суспільство отримало об'єктивну оцінку цієї ситуації, в тому числі і оцінки Путіна і його оточення взагалі цієї ситуації, і телеведучі робили висновки, які, звичайно, на користь об'єктивних оцінок, я би відніс. Що стосується позиції Обами і взагалі сьогоднішньої Ради безпеки у і, е, до речі, я хотів би потім відзначити брифінг в Державному департаменті США, якщо буде в такий час і можливість. Е, дійсно, американський лідер і е, державні структури Сполучених Штатів обирають е, обережні висловлювання стосовно оцінок ситуації. Е, вони не називають прямо. Росією терористами, але е, я би сказав, що вони пов'язують інцидент, який стався з падінням літака, е, вони пов'язують з е, підтримкою Росією терористів на сході України. Е, це було видно із заяви е, Барака Обами, це було видно і заяв Дженіфер Псакі під час брифінгу. І це, до речі, було видно сьогодні е, з засідання Ради безпеки ООН. Я просто хотів. Кілька висновків щодо власних висновків стосовно засідання перед ну, передусім і Сполучені Штати, і Великобританія, і інші деякі західні лідери все ж таки бачать взаємозв'язок між трагедією з літаком і діями Російської Федерації з підтримки терористів. Але Китай сьогодні багато хто очікував із фахівців, якою оцінкою. Яку ж оцінку представить Китай зі свого боку? Вона була дуже невиразна, я би сказав. Китай взагалі представив дуже, ну, я би сказав, нейтральну оцінку. Він закликав утриматися від будь-яких звинувачень. І, звичайно, що ми знаємо, ми чуємо всі звинувачення в бік Росії, ну і деякі звинувачення з боку Путіна того ж самого. І так само представник, постійний представник Китайської Народної Республіки в Раді безпеки в Організації Об'єднаних Націй сказав, що конфлікт в Україні, от ця фраза мене дуже зачепила. Він сказав, що конфлікт в Україні має глибокі історичні корінь, щось наподобі такого. Тобто, ми бачимо, що напевно Китай переймає деяку риторику російської пропаганди, яка Пов'язує регіон з міфічною новоросією, яку вони вигадали, чи почали вигадувати з часів далекого Царя Гороха. Но, тем не менее, там была фраза и э, то, что уважает суверенитет Украины. Да, Китай, я бы не да. говорил о пропаганде, все-таки китайское руководство хитрее, я думаю, оно не, не на Киселеве делает свои выводы. Там глубокие глубокие какие-то взаимные договоренности. Меня позабавил достаточно Фидель Кастро, проявившийся после <свят> долгого молчания. Это вот по следам, видимо, недавней дружеской беседы с Путиным, он решил своему другу ответить взаимностью. Вот это уже забавно, и это уже дает такую картинку происходящего, как такой группировочный Левих, это все интересно. Интересно. Ну, але не було щось поки що з КНДР. З С КНДР поки не, але ми КНДР обычно реагирует попозже, там проходить время. Так, добре, ми хотіли ще поговорити про сьогоднішній брифінг в Держдепартаменті. Ви казали, так? Ярославе? Так. Я сказав би, що була дуже висока увага з боку журналістів, передусім американських журналістів, а до цієї до цього питання, до інциденту з літаком. У ну, передусім американців хвилюючи е, були е, американці е, громадяни США на борту цього літака, і Обама в своїй доповіді підтвердив, що принаймні один громадянин Сполучених Штатів був на цьому літаку. Тобто е, я би сказав, що е, цей момент виводить інцидент на дещо інший рівень для американського суспільства. Я не знаю, чи було в українському медіапросторі, чи була новина заява Маккейна, всім відомого в Україні сенатора Макейна про те, що всі побачили, що сталося, і що американська, американська адміністрація виявила слабкість і. Оскільки не надавала ні зброю, ні військової підтримки, і ось до чого це привело. Тобто тут ще йдуть і внутрішні, внутрішня політична боротьба між республіканськими і демократами. І Я би сказав, що питання дуже комплексне. Для американського суспільства це питання з слітам дуже комплексне. І стосовно брифінгу, журналісти. Я не знаю, чому у Псакі, в чому вона так провинилася перед журналістами, але вони дуже люблять її виспрашувати про деталі навіть таких, які не можуть навіть навести фахівці іноді. І е е е сьогодні таких запитань стосовно літака було дуже багато, в тому, що заявила Саманта Пауер, представник Сполучених Штатів, в, в, в ООН під час засідання Радбезу, в тому, що Обама заявив, в тому, що заявляє державний департамент. Тобто вони шукають розбіжності, і напевно таким чином вони шукають ту позицію Сполучених Штатів, яку воно яку вони власне ще не сформували, оскільки і Сполучені Штати, і світ перебувають в стані шоку від того інциденту, але цей шок поступово буде зменшуватися, і ми будемо бачити, як розгортатиметься подідаль. Добре, дякую дуже, Ярославе. З Вашингтона мали ми коментар про сьогоднішні події. Зокрема, зокрема, був був сьогодні виступ і коментар президента Сполучених Штатів Барака Обами. Я не знаю, може тепер будуть дадуть якийсь хід зокрема по акту попередження російської агресії, який ще був 1 травня одним з американських сенаторів з Теннесі. Здається, так, так, Боб Коркером. Бобом Коркером зареєстрований в першому читанні. Може, Сенат визнає тепер Україну. Власне, ним пропонується цим документом визнати Україну. Союзником Сполучених Штатів Америки з усіма з усіма втратили ну, особи статус да, То есть НАТО статус. не беремо, але особливий статус. даємо. Тобто, тобто да. НАТО, да. А, в обхід НАТО тим не менше Україна отношение. для сполучених штатів здається нібито майже на натівським штатам НАТО, тобто союзник, якому може в такому випадку в одноосібному порядку вже США надавати будь-яку допомогу в тому числі, звичайно, військову, так і він є на розгляді. Не знаю, який буде мати розвиток цієї події. А, ну от до речі Теж про те, що зараз тільки що казав Ярослав, про те, що mm -hmm. американські канали э, виділили на це просто, да, там. ну, это Так, як і російські. От вам і сторони, які хочуть це все освіщати і не просто хочуть, а розуміють важливість для себе і для своїх громадян. Враження є ще, ще, ще одним насправді просто доказом, того, що це велика геополітична гра, і звичайно, що Україна тут деколи опиняється лише. Э, Нет, ну это так. тут либо действительно, либо это плохо, либо это может быть очень неплохо, ну. если смогут договориться и, ну, как бы, хотя, конечно, очень мало. Вот сейчас какая-то новость, риа новости, я видел, что патриарха Кирилла зовут в ДНР. И, ну, понятно, что он туда не поедет, но само то, что в ДНР вот это, это, эта новость генерируется, новостями передается, ну зачем это все? То есть это странные какие-то шаги, которые э, говорят о ну, какой-то вот чрезмерной, наверное, уже, давно чрезмерной э, самоуверенности людей, которые в Кремле работают и управляют сейчас Россией. Это это все не очень в хорошую сторону двигается для самой России, потому что действительно, когда все откроется, дай бог, что все открылось. Если вдруг все так окажется, как все думают, вот так вот будем говорить широко и, и, и туманно, то с этой с этой правдой действительно надо будет как-то жить, причем люб всем сторонам, которые в этой правде будут э, участниками. Dakle, visokim